В Украине запретили псевдо, псевдо церкву российского патриархата. Все! Больше не будет. Верховная Рада приняла изменения в закон про религиозные организации, где четко прописали, что не может на территории Украины существовать любая религиозная организация, которая напрямую или не напрямую, эфилирована, не аффилирована, то есть связана из с сатанистскую, фашистскую русской православной церкви. Вообще, по большому счету, русская православная церковь, это действительно не церковь, а сборище, ну, агентов ФСБ. Раньше называли агенты КГБ. Да, да, действительно. Все, бабик сдох. Еще э, нуфри по-моему, да, там сейчас э, ничего не говорил, то есть, ну, как бы сдержанно, и даже там, не, срач уже в России там поднимали, это было, но, в принципе, все сдержано. Обращаю ваше внимание, что очень, ну, это почему так было принимали. Венцианская комиссия там, так или иначе. Потом в Европе, там, ну, в США, так, ну, все было. Ну, что, понимаете, вот, свобода слова не надо, так дальше. Ну, тяжело, тяжело. Сработало. Ну, в общем-то, и в Европе. Нет, были были, скажем так, всегда нашлись какие-то европейская, американская, которые там, ну это не, не самое главное, это такие как бы третьи подающие. Да, они сказали, что ну так не надо, свобода слова, свобода всего и все заглохло. Так что да, все, теперь на территории Украины будет только Украинская Православная Церковь. Без Москвы и без агентов ФСБ. Но основная причина связана, как вы понимаете, с тем, что к сожалению, часть священников российской православной или, скажем, псевдо российской православной церкви работает на ФСБ. Ну, понятно, что это ненормально и понятно, что надо навести порядок. Но дали время, 9 месяцев, 9 месяцев, чтобы, ну, те священники, которые хотят заниматься этим бизнесом, а религия это довольно прибыльный бизнес, ну, перешли в украинскую, настоящую украинскую. Те, кто порядок обстоятельств, ну никак, ну, закрылись просто, делал... Ну и, соответственно, имущество все передается державе. То есть, смотрите, здесь нюанс следующий. Э, у нас же сейчас же ОТГ, громады, имущество, ну, если, к примеру, церква и, или там монастырь и так дальше, то это имущество, если вот возникает вопрос, чье? Общины, громады. То есть, грубо говоря, передается громаде, а она уже, соответственно, ну, как бы содержит, ремонтирует, меняет, не меняет. Ну, тут уже как бы как сложится. Но как местным жителям захочется, так и сделают. Просто не будет, ну, как бы уже связи священников и это ФСБ. Вот такая ситуация. Так что, как видите, реформы в Украине происходят. Не удивляйтесь. Хоча, друзі, кажуть, нафік это делать. Черт його знає, нафік это делать, но это сделали. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб Економічної мудрості. Дешевше не буває. Це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно? Щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.